Всем привет! Мы на канале Мусолимп. У нас в работе Ford Focus. На данный автомобиль мы будем устанавливать сигнализацию Starline A63. Данная сигнализация с обратной связью. Основной брелочек дополнительный. Датчик удара, датчик наклона в данной системе. Также данная система позволяет доукомплектовать автозапуском модуль GSM. Также будет блокировка. У нас все в процессе. Начинаем работать. Итак, работы по установке сигнализации Starline A63 у нас завершены. Датчики отрегулированы по желанию клиента. Все отображается на брелочке. 1 год гарантии. Всем спасибо, подписывайтесь на наш канал.